Всем привет! Вы на канале об иностранных языках СОС. С вами Лена. И сегодня я хочу поделиться с вами лайфхаком, как перевести испанский без словаря. Когда мы учим испанский по учебникам или обучающим программам, мы сталкиваемся с Español estándar, со стандартным испанским языком, который является всего лишь обобщением всех видов испанских наречий. И там, конечно, у нас все стройно, красиво, все по словарю. Но как только мы сталкиваемся с живой настоящей речью, у нас возникают проблемы. Так как же нам перевести то, с чем классические словари не помогают? Например, попробуйте перевести следующие сленговые выражения. Tengo mucha hueva. Que hueva. И что вы получите с классическим словарем? У меня много икры, какая икра? Это же правда белиберда. Но это легко решается, если правильно спросить Google. Например, попробуйте следующее. Que hueva meme. И посмотрите полученные изображения. Так сразу становится видно, что перевод будет «какого фига» и «мне пофиг». А может, используется и то значение, которое мы можем увидеть, прочитав все это по-русски. Попробуйте сделать то же самое с транкийо тронко. Я думаю, это будет переводиться типа «стопе спокуха». Такие выражения еще можно перевести, если знать, к какому диалекту испанского относятся, если найти словарики сленговые, долго в них покопаться, помучаться. Но мне кажется, с помощью такого подхода, как я вам показала, это делается намного проще. А что делать с песнями, которые очень нравятся, но не поймешь, как переводятся? Рассмотрим ремикс песни «Кальма» от Педро Капо и Фарруко. Начало так нормально идет, тут все по словарю. Cuatro abrazos y un café, 4 объятия и 1 чашка кофе. Apenas me desperté, я только что проснулся. И al mirarte recordé, и посмотрев на тебя, я вспомнил. Que ya todo lo encontré, что я уже все нашел. Tu mano en mi mano, твоя рука в моей руке. De todo escapamos juntos. От всего убежим вместе. Ver el sol caer, смотреть закат солнца. Но мы опустим то, что по словарику, и остановимся только на самом сложном. Cierra la pantalla, abre la medalla. Какой еще абажур или ширму нам закрыть и какую медальку открыть? Ищем в Google. Теперь нам понятно, что такое пантая, и докапываемся в словариках до второго перевода глагола cerrar. Это не только закрыть, это еще и выключить. Поэтому мы получаем выключить экран. Медая сходу нам не даст ответ, но если посмотреть, откуда Педро Капо из Пуэрто-Рико и где проходили съемки, то можно уточнить наш запрос. А еще ответ можно подсмотреть, внимательно посмотрев клип и заметив надпись на бутылке с пивом. Отлично, получаем «Открой пиво Медая». Давайте попробуем перевести дальше. И vámonos en tropical por toda la costa a chinchorrear. De chinchorro a chinchorro paramos a darnos una medalla bien fría para bajar la sequía. Un poco de Bob Marley и у нас trago de sangría. Здесь нам бросается в глаза целая куча каких-то непонятных слов с апострофами. О том, чтобы узнать, что это такое, я вам предлагаю посмотреть видео «Редукция в испанском языке». Будем считать, что вы его уже посмотрели, вы о редукции все поняли и узнали, но что же дальше? А дальше у нас проблемы. Проблемы с тропикаль в качестве существительного, с глаголом chinchorrear, существительным chinchorro и что же такое сангрия. Словари нам предлагают только тропический,
сплетничать, небольшая рыболовная сеть и кровопускание. Мы понимаем, что это полная ерундень для нашей песенки, и мы применяем поиск Google с учетом того, что мы находимся в Пуэрто-Рико. Получаем, что тропикаль – это обобщающее слово для всего тропического. Значение остальных слов видно исключительно по изображениям. Так, чинчореар – это будет перекусить, а чинчоро будут всего лишь бары или закусочные. Ищем сангрия, получаем освежающий напиток, можем еще даже рецептик подсмотреть. Теперь все стройно и красиво получается. Окунемся во все тропическое по всему побережью, чтобы перекусить. От бара к бару останавливаясь, чтобы выпить пиво Медая. Достаточно холодного, чтобы утолить жажду. Немного Боба Марли и несколько глотков сангрии. Хорошо пошло, двигаемся дальше. И далее ленто date un shot de coquito, y como dice Fonsi, vamos a darle despacito, я. Вот оно кокито. Переводим. Делай это не спеша, выпей шот кокито. И как говорит Фонси, давай сделаем это медленно. Да. Todo el mar Caribe viendo tu cintura. Все Карибское море смотрит на твою талию. Tú le coqueteas, baby, tú eres dura y me gusta. Ты заигрываешь с ним, и ты дура, и мне это нравится. С дура посложнее, но я вам подскажу. У Педро Капо есть одно видео, в котором он объясняет, что это значит. А значит, это ты классная. То есть «тас дура» это значит «ты классная». Теперь вы сможете перевести целиком не только эту песню, но и любую другую. Учите языки интересно и с удовольствием. Вы видите, как только с помощью одной песни можно погрузиться в другой мир, почувствовать его глубину, атмосферу, соприкоснуться с ним ментально. А прекрасных песен очень много, и в них очень много необычных мыслеформ, не свойственных для нас. А их ритмы увлекают за собой. Главное оторвать свою попу от стула или к чему там она у вас еще приклеилась. А на сегодня я с вами прощаюсь. Смотрите другие интересные видео на моем канале. Подписывайтесь на мой канал, ставьте me gusta, оставляйте свой комментарий и делитесь видео с друзьями. Hasta luego, suerte. Кто мне мешает видео снимать? Вот это вот, мягкая и пушистая, шкурка Ханя. Скажи привет. Привет. И пока.